Начинаем впервые за первые свои 100 дней, первый наш праздник. Мы открываем первую локацию в этом священном месте. Парк, который нашим дедам, нашим отцам, матерям и нам дарил всегда теплые минуты радости, вода, которая нас лечила на протяжении многих лет. И нам все-таки за 100 дней впервые удалось благодаря общественности, благодаря каждому представителю с каждого... С каждого представителя, с каждого суспильства. Извините, что волнуюсь, я раньше речи не говорил. У нас на сегодня есть 358 человек, которые нам помогали это дело строить. Куча людей приходила, отдавала душу, отдавала физический труд. Среди нас есть Самый честный один прокурор Среди нас есть самый честный, но один милиционер Который нырял в этот родник Который доставал камни Извините, два, два, два Выбачьте, Саша Каждый день Многие купальщики переживали Получится у нас, не получится Чем это закончится Все видели, как администрация отнеслась К нашему Можно сказать, волеизлиянию Абсолютный ноль и вот -э, хочу опять же отметить, что был все-таки честный прокурор, есть все-таки, Саша, два, да, у нас милиционера, два милиционера со всего района. И хочу отметить, что вот эту именно локацию мы смогли запустить единственную политику, которая протянула нам руку помощи. Это Анатолию Дворнику, я прошу всех поблагодарить этого человека, он среди нас, это представитель тоже нашего суспельства один с нами пошел против системы. Почему? Вы все прекрасно знаете, что мы тут все на птичьих травах, что у парка нет баланса держателя, что разрешение на стройку невозможно получить. Мы были в абсолютном пате, захлебались и просто тонули в камышах. Этот человек помог нам на сегодняшний день, скажем так, вылезти с этого болота. Вот этим детям, которые стоят, вот представители.